Ну что, друзья, февраль 2025 года на календаре. А значит, полномасштабной войне с Россией скоро будет 3 года. И можно по-разному относиться к событиям на фронте сейчас, но давайте будем честны. Если бы нынешнюю карту боевых действий всем показали в 22-м, никто бы не поверил. И прежде всего не поверили бы сами россияне. Они ведь на встречу с цветами надеялись. Безусловно, в ближайшее время это произойдет. Освобождение территорий. Это и Харьковская, и Николаевская, это Одесская, Сум и город-герой Киев. Как минимум половина Восточной и Южной Украины встретят российскую армию цветами. Половина Харькова выйдет к этим войскам, которые сюда зайдут, как к освободителям. А Донецкую область так вообще планировали захватить за 2 дня. До выхода на административные границы, причем как и Донецкой бывшей области, так и Луганской бывшей области, остались считанные дни. Но вместо 2 дней прошло 3 года, а эту задачу оккупанты, имея колоссальное преимущество и в технике, и в живой силе, так и не выполнили. И как здесь не вспомнить слова топового пропагандиста по фамилии Кедми, который 3 года назад бился в истерике, уверяя, что не взятый за 2 недели Славянск – это позор. Славянск еще не освобожден. За 2 недели? За 2 недели можно было дойти до Львова и обратно. Ну же, Кедми, сколько там раз уже по 2 недели прошло с момента того эфира? Это, к слову, о том, насколько по плану проходит путинская спецоперация. И не зря отдельные пропагандисты и коллаборанты сейчас предлагают Z-патриотам закатать губу. Мол, либо надо идти на переговоры, либо смириться, что даже за Донбасс придется воевать еще очень долго.